Меланома – це те захворювання, яким глибоко займаються одразу два лікувальних обласних заклади в Кіровограді. Сьогодні даємо слово фахівцям кіровоградського шкірно-венерологічного диспансеру. И еще раз после консультации онкологов уважно простижимо за особливостями ликування и можливостями попередження меланомы. В Европе и в частности в Украине, и в Кировоградской области в областном кожевенном диспансере проводится круглогодичное обследование всех пациентов и желающих посетителей на предмет выявления онкозаболеваний кожи, рака кожи и в частности меланомы. Это абсолютно бесплатная процедура которую может пройти каждый желающий в рамках так сказать, работы нашего, нашей поликлиники. С чем это связано? Дело в том, что в, по данным Всемирной организации здравоохранения в мире растет заболеваемость меланомой и раком кожи. Факторами, которые способствуют этому явлению, является ультрафиолетовое облучение, как естественное, то есть солнце стало более активным в связи так сказать, с глобальными проблемами экологическими, а также связаны с искусственными источниками света. И, конечно, тут играют роль определенные врожденные факторы, то есть генетические факторы. Очень важно, что сегодня мы говорим о вредном влиянии ультрафиолетового облучения в связи с сезонностью, то есть еще, так сказать, Бог миловал, Солнце еще, так сказать, не в, не в зените. Но в преддверии летнего сезона, который мы ожидаем тоже будет очень, так сказать, жарким и с интенсивным солнечным облучением, об этом нужно говорить. Почему? Потому что основной фактор, и по мнению Всемирной организации здравоохранения, то есть фактор солнечного облучения внесен как канцерогенный фактор. Вот. Значит, и тут, ну, в общем-то, сразу нужно сказать, что надо напомнить каждому пересечному громадянину, что Солнцем надо быть аккуратным. В нашей географической полосе пребывать с 10 до 4 на Солнце, тем более в открытом. Виде, то есть лежать на пляже и получать интенсивное солнечное облучение, это чревато не только заболеваниями онкозаболеваниями кожи, но и чревато тем, что могут провоцироваться обострения других хронических заболеваний, в том числе и онкологического профиля. Очень важно, чтобы вовремя предраки и доброкачественные заболевания кожи они диагностировали. Дело в том, что меланома сама по себе очень опасна чем? Что в нашей стране очень высокая смертность от меланомы. В связи с тем, что в общем-то нам нужно брать пример с европейских стран и диагностировать это заболевание как можно раньше, как можно лучше. И тут же, так сказать, при поддержке онкологической службы направлять этих больных вовремя, своевременно для раннего, интенсивного, эффективного лечения. В связи с этим, конечно, у нас будут показатели снижения смертности от меланомы, будут значительно снижаться. К сожалению, дерматологи сейчас, на сегодняшний день, они не проводят полный цикл курации больных с онкологическим заболеванием кожи. Наша задача, именно задача областного диспансера и всей дерматологической службы в области районных дерматологов, заключается в том, чтобы как можно раньше выявить заболевания кожи, которые являются на сегодняшний день доброкачественными или являются предонкологическими заболеваниями, чтобы этих больных своевременно, так сказать, санировать. И если есть подозрения на онкологические заболевания кожи, своевременно направить в специализированное учреждение, которое у нас в области является онкологический областной диспансер, которое обладает полными возможностями для лечения этих заболеваний в том числе и хирургический метод лечения, в том числе аппаратная и цитологическая диагностика, и обязательно, если это нужно, лучевое лечение. По данным нашего республиканского специалиста Степаненко Виктора Ивановича, смертность от меланомы у нас достигает в Украине 95%, то европейский показатель это 5%. И такая разница в Европе обусловлена, обусловлена, своевременной ранней диагностикой. К сожалению, за последние 30 лет заболеваемость меланомы выросла в 3 раза. То есть за 30 лет стала на 30, в 3 раза больше заболеваемость. Ну, одной из причин такой высокой заболеваемости является, кроме экологических факторов, о которых мы уже говорили, ультрафиолетового облучения, то нужно, конечно, назвать недостаточную осведомленность населения. Что, так сказать, каждый человек может сделать у себя дома? Это обязательно самоосмотр. Обязательно периодически, раз в месяц или при появлении каких-то жалоб непонятных или появлении каких-то непонятных образований или опухолей на коже, обязательно каждый должен сделать себе самоосмотр. При этом обязательно, так сказать, в комнате правило про этого осмотра заключается в том, что обязательно поставить зеркало обязательно осмотреть то, что мы не можем прямым образом видеть, и обязательно особенно скрытые участки, то есть это паховая область, область промежности, это пятки, межпальцевые промежутки, то есть именно там, к сожалению, это типичные локализации для меланомы, могут образовываться эти опухоли. И вы знаете, мировая практика показывает, что женщины в самоосмотре они более активны, и им принадлежит пальма первенства выявления в семье, в домашней обстановке опухолей кожи. То есть тут активной женщин нужно только поддерживать и приветствовать. К сожалению, в Украине, как мы уже говорили, очень высока заболеваемость меланомы. Это 7 случаев на 100 тысяч населения. Но в таких странах, как Австралия, Новая Зеландия, там вообще заболеваемость всем раз выше до 50 на 100 тысяч населения. В скандинавских странах в два раза выше, чем в Украине. Но остаются у нас по-прежнему актуальные вопросы раннего выявления заболевания и своевременное обращение больных за медицинской помощью, в том числе для профилактического обследования. Когда можно рекомендовать пациенту обратиться обязательно к врачу. Значит, есть правила обследования родинок, это невусы, доброкачественной опухоли кожи, то пациенту следует сказать так, если возникла асимметрия, то есть разные стороны невуса, родинки, если диаметр родинки стал больше 6 мм, если изменился цвет, она стала более насыщенной или появились кляксы так называемые, насыщенный цвет, или же родинка исчезает, то надо обязательно обратиться к врачу. Также, если начал беспокоить зуд кожи, болезненность или, не дай бог, кровоточивость из опухоли, это повод обязательно обратиться к врачу. Можно обратиться к тому, кто ближе, к семейному врачу или к врачу-дерматологу. В том числе и в районных центрах это все на сегодняшний день доступно. Обязательно доктор-дерматолог осмотрит пациента и, в общем-то, введен такой модус или статус, что при каждом обращении пациента к врачу-дерматологу обязательно осматривается вся кожа, состояние доступных осмотру слизистых, то есть это обязательно профилактический, дерматологический онкоосмотр. И в таком случае, если возникает подозрение или пациент просит, то проводится обязательная дерматоскопия. Дерматоскопия в нашем лечебном учреждении производится дерматоскопом германского производства, который, в общем-то, позволяет отдифференцировать доброкачественные опухоли и злокачественные в большинстве случаев. И, конечно же, в случае, если это доброкачественная опухоль, и она не подлежит направлению в онкологический осмотр, то в тех местах, где родинки травмируются, это на местах давления одежды, брюк, там, область бикини, область грудных желез у женщин, шея, это открытые участки, это лицо, там, где родинки повреждаются, в том числе и солнцем или механически, они подлежат плановому профилактическому удалению. У нас для этой цели служат Отечественного производства препарат э, радионож, это высокочастотное э, радиоколебание, которое, в общем-то, позволяет ее удалить опухоль. Опухоль поместить в контейнер и произвести в дальнейшем обязательное патогистологическое обследование в условиях патогистологической лаборатории специализированного областного онкодиспансера. Я думаю, что таким путем э, курирую или профилактирую развитие злокачественных опухолей, а именно производя диагностическую эксцизию доброкачественных опухолей, в местах, где они могут перерождаться. Мы в дальнейшем и в ближайшее время сможем значительно снизить заболеваемость злокачественным опухолем в коже и, в частности, раком кожи и меланомой. Продовжуємо розмову про захворювання щитоподібної залози, розпочато у минулих випусках нашої програми. Коментує тему завідуюча відділенням ендокринології Кіровоградської обласної лікарні Нелі Іванівна Чернявська. Проблеми з постановкою діагнозу на сьогоднішній день нема. Тим більше, що Кіровоградська обласна лікарня і онкологічний диспансер виконують і пункційну біопсію щитоподібної залози. тобто при підозрі, коли у нас є вузлові утворення. Для того, щоб виставити діагноз, що робиться в цьому утворенні, робиться пункційна біопсія. Робиться прокол голочкою, отримуються клітини із цього утворення і розглядаються під мікроскопом, окрашуються, фіксуються і розглядаються під мікроскопом, і виноситься висновок, з чого побудований цей вузол, наскільки він є небезпечним. І приймається рішення про покази до хірургічного лікування. А тепер інформація для аматорів паління і пасивного теж, а також загальні рекомендації щодо харчування та режиму життя. Самим серйозним моментом, враховуючи моду сьогоднішнього дня, це є обмеження тютюнопаління, тому що у, у смолах під час тютюнопаління утворюються зобогенні речовини. І вони є стимуляторами збільшення щитоподібної залози. В цей період збільшення можуть збільшуватися також, також і антитіла, які будуть просто розрушати щитоподібну залозу. Тобто перший, ну, такий, це перша така порада це, звичайно, що якщо є проблеми із щитоподібною залозою і хто ну, палить, необхідно покинути палити і перебувати в середовищі, де палять. Тому що пасивне тютюнопаління є навіть іще небезпечнішим, ніж коли людина палить самостійно, тобто збільшується кількість цих фенольних смол і кількість впливу на організм людський. Тобто це таке обмеження. Обмеження по продуктах харчування, в принципі, ну, такого немає, тобто немає таких продуктів, які б напряму викликали забагенний ефект. Тому харчування воно повинно бути просто раціональним. Якщо є можливість, то повинно бути органічним а не синтетичним. і в принципі має значення і наявність білка в харчуванні, тому що гормони щитоподібної залози вони синтезуються із неорганічної речовини, з неорганічного йоду, і із білка, тобто із амінокислоти, із структурної частини білка. І тому, звичайно, раціональне харчування і збалансоване по кількості вуглеводів білків і жирів і наявність мікроелементів вони будуть давати можливість організму синтезувати нормальну кількість гормонів. Звичайно, не прикрашають ситуацію будь-які інфекційні захворювання, тому що при підвищенні температурі, коли прискорюється обмін речовин, то потреба в гормонах щитоподібної залози збільшується. І, як правило, протягом двох тижнів після будь-якої інфекції, якщо ми будемо обстежувати щитоподібну залозу, то ми знайдемо збільшені її розміри, тобто на неї йде навантаження. Звичайно, має значення, якщо людина страждає залізодефіцитною анемією. Тому що щитоподібна залоза отримує свою порцію крові і кисню через кров, тобто вона не доотримує, тому що є анемія. А плюс до того вона сама приймає участь у кровотворенні, тобто йде подвійне страждання для людського організму. Тому, якщо є. Залізодефіцитна анемія, треба обов'язково проводити корекцію, тобто приймати препарати заліза, здавати загальний аналіз крові, звертати увагу, щоб досягнути нормального цільового рівня гемоглобіну, тобто, щоб гемоглобін для жінок був більше 110, а для чоловіків норма від 140 до 160, то по показникам для чоловіків повинен бути більше ніж 120 грам на літр Тобто, Це має значення. Стресові ситуації, тобто постійно перебуваючи в стресі, і коли виділяється адреналін, іде прискорений обмін речовин, то щитоподібна подібна залоза повинна приймати то, не повинна, вона приймає участь у обміні речовин, це її природне призначення, тому це теж використовує її, тобто виснажує. І тому, якщо є можливість якимось чином оберегти ну, себе від стресових ситуацій, то звичайно ну, бажано було б створити такі умови, щоб зменшити просто кількість стресів. Хоча мікростреси вони є стимуляторами людини до ну, загортовування якогось. Але якщо вони йдуть регулярно і збільшується, збільшується, накопичується, звичайно, нічого хорошого для організму це все не приносить. Ну, Тобто такі от е, моменти, е, ну, вони, здавалося б, так, не дуже вони наслуховували, але вони мають значення е, у використанні потенційних можливостей, тому що можливості, щитоподібної залози залези не безмежні, хоча е, воно має 10% резерву. Е, тобто, е, ну, Скажімо так, температура 40 у людини, там, е, 3 доби. вона знаходиться в такому серйозному стані, не захворіває вона якимось захворюванням чи подобное, залізи, ну, прямо зразу. Тобто запас оцей 10% він використовується і він допомагає організму відновитися. Але якщо хронічна якась ситуація, і весь час іде ще допустимо залізодефіцитна анемія, та ще якась там пневмонія, це довго тягнеться, або, скажімо, там хронічний бронхіт, який довго тягнеться. да, звичайно, є якась ситуація провокації якогось захворювання чи подібної залози. Наприклад, вірусний на гепатит С є. Е, е, Позапечінкові прояви гепатиту і вірус гепатиту, це може пошкоджувати структури щитоподібної залози і теж приводити до захворювання. Тобто, здавалося, зовсім друге захворювання а закінчується ну, проявами і, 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 і має назву вже в науці. Позапечінкові прояви. Тобто там, там ще можуть бути, наприклад, зниження тромбоцитів. Ну, здавалося б, зовсім друге захворювання, а закінчується. Змінами і захворюванням захворювань щитоподібної залози треба вмішуватися і призначати лікування. До речі, не всім відомо, що у відділенні абдомінальної хірургії цієї ж Кіровоградської обласної лікарні теж займаються діагнозом щитоподібної залози, тобто проводять операції по її корекції або виділенню, в яких випадках треба звертатися саме до хірургів. Ми займаємося ліченням патології щитовідної желези. Это узловые заба, диффузно-токсические заба, то есть те состояния щитовидной железы, которые связаны с продукцией повышенного количества гормонов щитовидной железы. Также мы оперируем больных, соблюдая протоколы оказания медицинской помощи, это оперируем больных с раком щитовидной железы. Как сегодня выглядят подобные операции? Ну, вы знаете, наше отделение и вообще областная больница занимается с момента основания, занимается проблемой щитовидной железы. То есть это уже очень-очень длительный период. Есть целая школа хирургов, которая начинала оперировать здесь у нас в области, которая постепенно передавала опыт молодым докторам, которые приходили в отделение, учили э и передавали свои знания тем поколениям, которые менялись. Поэтому как бы сама техника, методика и тактика лечения она отработана уже годами. И каких-то там определенных трудностей мы на сегодняшний день в принципе не испытываем. Да, ничто не стоит на месте, все развивается, точно так же мы стараемся, скажем, идти с временем в ногу. Если появляются какие-то новые там методики или какие-то новые исследования, которые необходимы для лечения данной патологии, мы их, конечно же, стараемся внедрять, применять, потому что ну, люди имеют право получать необходимый объем лечения, необходимый объем обследования. И на третьем уровне эти обследования и лечения должны быть и соответствовать всем, скажем, стандартам, не только нашим украинским, но в принципе и мировым. Что касается вот остальных тем, которыми занимается отделение, тоже какие у вас наиболее актуальные моменты? Каждый год пытаемся внедрить какие-то новые методики, новые технологии в плане лечения наших пациентов. Поэтому этот год не является исключением в планах нашей работы есть некоторые запланированные нововведения, которые мы попытаемся внедрить в лечение патологии, больных с различными патологиями органов брюшной полости. Поэтому мы над этим сейчас работаем. Данные методики они требуют каких-то определенных финансовых в плане покупки нового оборудования, которое даст возможность новых расходных материалов. Это касается лечения механических желтух. Мы планируем внедрить у нас все-таки здесь стентирование общего печеночного протока. Это даст возможность больным с наличием механических желтух избежать больших травматичных операций, скажем так, или дать возможность подготовить их для проведения ну, данных вмешательств. И ряд других методик планируем в 2015 году. Если у нас это получится, у нас есть все технические возможности и все условия для того, чтобы внедрить у нас в больнице это проведение эндоскопического, лапароскопического дренирования печеночных желчных протоков. То есть, когда больные с желчекаменной болезнью, имея камни в желчном пузыре, Иногда встречаются такие ситуации, когда у пациентов есть камни еще в желчных протоках. В таких ситуациях раньше мы пациентам отказывали проведение лапароскопической холецистектомии или предлагали выполнить там, эндоскопическую папилосвинтер, то есть удаление камня, камней другими методиками. А потом пациенты все равно возвращались к нам, и мы их повторно оперировали. Сейчас мы хотим внедрить методику, чтобы была возможность убрать желчный пузырь и одновременно извлечь камни из желчных протоков во время одной операции. Причем это все будет проходить лапароскопически через 4, ну максимум через 5 проколов. Это очень малотравматичная, малоинвазивная и достаточно современная методика, которая ну, применяется в достаточно больших клиниках, в институтских клиниках. Я думаю, что у нас есть возможность э, применить данную методику и в нашей больнице. Также мы немножечко расширяем объем наших операций в конце прошлого года у нас выполнена в больнице лапароскопическая спленектомия, то есть удаление селезенки. Через 4 прокола небольших мы удалили достаточно большую селезенку. Это тоже достаточно редкая операция, она выполняется даже не во всех институтских клиниках. К счастью, нам повезло и была такая техническая возможность. Сейчас у нас есть еще одна пациентка, мы ее готовим. И вот возможно где-то в середине февраля месяца будет еще одна произведена такая операция. Поэтому мы не стоим, пытаемся развиваться, несмотря ни на что, несмотря ни на какие там, скажем, сложности сейчас у нас в государстве, в стране, связанные с военными действиями. Все равно мы должны развиваться, двигаться вперед и что-то новое внедрять, и не отставать от других больниц, клиник, для того, чтобы наши люди могли получать комплексное и своевременное, и, скажем, достаточно эффективное лечение. Пам'ятайте, що будь-які методики оздоровлення не слід плутати із самодіяльністю. Наприклад, вже не один раз на електронну пошту нашої програми надходять питання щодо можливої шкоди від безконтрольного вживання стероїдів. Пропонуємо коментар лікарів профі щодо цієї важливої теми. Обще ізвісна, стероїди це так називаємо народне слово хімічних препаратів і хімічних… веществ, которые называются одним словом андрогены, от слова греческого андрос, мужчина. То есть это препараты, в составе, в составе которых есть мужской половой гормон тестостерон или препараты, которые стимулируют его выработку в организме, увеличивая таким образом его концентрацию в крови мужского гормона тестостерона, а мужской гормон тестостерон, как известно, э стимулирует рост мышечной массы и синтез белка в организме, в частности печенью. На сегодняшний день фармпромышленность выпускает как медицинские препараты э тестостерона, так и стимуляторы его выработки. В лечебных целях эти препараты применяются в ряде заболеваний в эндокринологии, андрологии, гинекологии и урологии для коррекции тех или иных э, гормонодефицитных состояний. В спортивной же практике эти препараты применяются не в терапевтических дозах. Естественно, что каждый препарат ⁇ это палка о двух концах. Есть положительный конец. Эффектов, но есть так называемое побочное действие. В спортивной медицине есть такое понятие ⁇ допинг ⁇ Так вот, анаболитические астероиды ⁇ это препараты мужского гормона тестостерона или его стимуляторы выработки. И являются теми самыми допингами, которые используют спортсмены для ускорения роста мышечной массы, ускорения развития самой мышцы увеличение ее силы, ну и как следствие для увеличения спортивных результатов, качеств и так далее. Эти препараты используются, они, во-первых, запрещены, они наносят здоровью очень непоправимый вред вследствие их немедицинского использования. Хотя и при медицинском использовании тоже есть свой хвост побочных эффектов. Спортсмены те, которые их используют, они привлекают себя на очень серьезную гормональную ломку, которая, ну, в частности, беря во внимание мужской организм, очень э, тяжело бьет по эндокринной системе, то есть по всей системе гормона мужского организма. Это очень сложная цепь взаимодействий органов и веществ, так называемых органов-мишеней, э, в частности, гормон тестостерон, очень пагубно влияет на мужскую половую функцию, в частности, и сперматогенез, и, собственно, способствует развитию очень многих тяжелых, уже потом неизлечимых заболеваний. Потому что гормон, поступающий извне, в гипердозах, он угнетает выработку этого же гормона самим организмом. И потом, когда этот гормон не поступает извне, в таких же гипердозах, а собственный организм не может его вырабатывать, возникает так называемая гормональная тяжелая перестройка, даже, не побоюсь этого слова сказать, гормональная ломка. То есть в организме происходит гормональная катастрофа, и которая очень чревата тяжелыми необратимыми последствиями. Потому использование стероидных препаратов в спорте для улучшения результатов, если они и используются, то они должны быть а, научно обоснованы, назначаться специалистами в спортивной медицине, при использоваться кратковременно в терапевтических дозах и ни в коем случае нельзя это делать самостоятельно.